В наше время у каждого зависимого есть ложные убеждения, которыми он обманывает сам себя. Это, например, такие фразы, как «я сам справлюсь, я не настолько зависим, я могу контролировать свое употребление». Эти убеждения не помогут справиться с проблемой, а только усугубят ее. Зависимость от психоактивных веществ – это не просто привычка, а разрыв отношений с собой, своими родными и Богом. Лечение – это не борьба, а изменение мышления и возвращение к настоящей жизни. Программа «12 шагов» рассматривает зависимость не просто как физическую или психологическую проблему, а как глубокий духовный кризис. Зависимый человек испытывает глубокий внутренний голод, нехватку смысла, любви и принятия. Вещество временно заполняет эту пустоту, создавая иллюзию счастья. Человек ищет покоя, радость, свободу, но ищет их во внешнем веществе, а не внутри себя. Вместо духовного роста вещество становится его приоритетом, давая ложные облегчения. Духовная сторона зависимости ⁇ это потеря связи с источником жизни. Зависимый человек живет в эгоизме, страхе, гневе, вне, стыде. Он управляем желаниями, а не душой. Жизнь становится темной, бессмысленной, полной страха.